Мы начинаем забывать, кто мы такие. Исследователи, первооткрыватели, а не землеройки. Раньше мы смотрели в небо и там искали свое место среди звезд. А теперь смотрим под ноги и пытаемся выжить в этой грязи. Меня тянет в космос. В этом нет ничего плохого. Кто знает, благими намерениями вымощена дорога в ад. Достойная причина, единственное оправдание. У меня достойная. Мы, фермеры, сидим здесь каждый год в ожидании дождя и говорим: через год. Но в следующем году лучше не будет, и еще через год тоже. Этот мир прекрасен, но сейчас он говорит нам, что пора уходить. Человечество родилось на Земле, оно не обязано здесь умирать.